Сегодня хочу вам рассказать про Барага Амарант. Это такой препарат, который хорошо убирает аллергические реакции в нашем организме. Друзья, смотрите, Барага Амарант на этой неделе у нас идет по акции. Вы можете приобрести. У кого экземы, у кого кожные высыпания, у кого пигментация, девочки, у кого непроходящий насморк, кашель, оттекают глаза, да, слезятся глаза. Вот такой Барага Амарант можно пропить. Можно курсом пропить. Смотрите, по акции успейте приобрести.